Громматиское радио. Слухайте, думайте. Илья Новиков, адвокат. Грамматика радио для меня это важная площадка, потому что здесь получается сказать, поговорить о многих вещах, которые либо не хватает времени, либо это не вписывается в темы других медиа. Это очень важно. Телевидение, оно гораздо более жестко ограничивает тайминг и круг вопросов, которые можно обсудить. На радио с этим проще, тем не менее, сказанное здесь будет услышано. Это волна громадского радио. 12 часов 31 с половиной минута на часах в нашей студии прямого эфира. Это значит, что из этой студии продолжается программа «Киев-Донбасс». И, как всегда, в это время она э, перетекает вот, в форму э, общения с нашими гостями в студии. Э, сегодня э, ближайшие полтора часа с вами проведу я, Михаил Кукин. Э, за режиссерским пультом работает э, Ирина Нижник, Эдуард Скрипник – обеспечивает видеотрансляцию, поскольку современное радио можно не только слушать, но и смотреть. Заходите на наш сайт громадськорадио.орг и э, там про, прямо вот посреди экрана есть э, такое окно прямой эфир. Э, там можно э, вот нас и смотреть тоже. Э, Катерина Кадр э, занимается, собственно, доставкой гостей в студию. Это наш гостевой редактор. И Алла Торчанская занимается... Э, Пост эфирными публикациями. То есть, вот все, что вас сейчас заинтересует, можно будет на том же сайте громадскорадио.орг найти через пару часов или в виде звуковых файлов, что предпочтительнее мы все-таки радио. Ну, или если у вас э, нет времени на переслушивание, то там будет краткая текстовая версия. Итак, о чем будем говорить в ближайшие полтора часа. История Саакашвили в исключительно юридической плоскости. Где и кем были нарушены законы? Не уверен, что такой анализ удастся э, совсем уж отделить от вопросов пиара и политической целесообразности, но мы с юристкой Златой Симоненко все-таки попытаемся. Она уже в студии, через минуту начнем. Как ветерану создать свой бизнес и в чем здесь может помочь децентрализация и создание территориальных громад? Об этом нам обещает рассказать бывший участник АТО, а теперь предприниматель и общественный деятель из Лимана Донецкой области Артем Бутов. После театра на Подоле мир уже не будет прежним, так полагает Олег Дроздов, архитектор скандального здания, по мнению одних украсившего, по мнению других изуродовавшего Андрейский, Андреевский спуск в Киеве. Почему дискуссии об устройстве пространство городов разгорается уже постфактум. И как на это могло бы повлиять создание новых урбанистических вузов? Об этом мы собираемся поговорить с Олегом теперь еще и как с создателем Харьковской школы архитектуры. Ждем его на скайп-связи, ну, разумеется, из Харькова через час в финале программы. Тема дня. Ну а начинаем, как я уже сказал, с темы дня, темы э, нескольких последних дней, а поскольку... Э... Новости в этой теме каждый день прибавляются, и каждый день они меня, честно говоря, удивляют все больше и больше. Еще раз представляю гостю адвокат, юристка, эксперт РПР реанимационного пакета реформ. Вот, собственно, по юридическим вопросам Злата Симоненко. Добрый день. Здравствуйте. И вот то, что я говорил в анонсе. На самом деле я понимаю, насколько это трудно выполнимо, насколько в наших реалиях тяжело отделить юридические моменты от политических, а политические в свою в свою очередь от популистских. Вот, потому что вся наша политика это сплошной популизм, и здесь все особенно усугубляется тем обстоятельством, что в наших условиях как нигде больше закон что дышло называется, да. То есть, и, и, и вот, но все-таки давайте попробуем. Эм понять, кто где нарушал этот самый закон, по крайней мере вот его букву, да, вот так как это сейчас есть, потому что есть мнение, что, собственно говоря, все началось еще э, вот в тот момент, когда Саакашвили дали гражданство. Получил, да. Все вот. началось, э, как мы... схема начинается еще с момента вот революции, да, прибытия Саакашвили как специального, можно сказать, субъекта в нашу страну. И не только, кстати, Саакашвили, да. была Ереська, быва, э, были прибал были другие грузины, Диканеидзе. Давид, который также в команде Саакашвили. И да. началась вся эта процедура с гражданством. Принцип единого гражданства нашей страны обязывал их либо отказываться от их гражданство на тот момент, либо наши получать, либо какие-то придумывать дополнительные э, операции, схемы, обходы закона, чтобы остаться с двумя гражданствами. На самом деле, как по моему мнению, все началось именно с того момента, когда наш президент, э, именно было это все в попехах, подавались документы, идеализация каких-то лиц была, и их достижения в, на других территориях или в других проектах. И на этой волне всем можно сказать, массово, да, так не было достаточно долго в стране, чтобы выдавали вот всем иностранцам, которые должны были занять какую-то должность, гражданство. Но также надо было понимать, что эту же ситуацию в будущем можно использовать и в свою пользу президент может и использовать. Мы не знаем до, сего, до сегодняшнего дня, была ли там ошибка в документах у Саакашвили про гражданство, сам ли он их заполнял. То есть это как-то ситуация... Уже мы имеем сам факт лишения ну, гражданства. И, и э, тут нет вопросов точно, э, что э, президент и люди, которые готовили ему документы, были в курсе, что против Саакашвили в Грузии ведутся э, уголовные да, дела. Да, да. Это э, публичная информация. Ну, то есть на это можно было только закрыть глаза. Вот, да, -то на тот момент. момент Генеральная прокуратура опубликовала запрос от Грузии о том, что мы просим экстрадировать, так, так как это лицо находится на вашей территории, на что Генеральная прокуратура додала ответ. На сегодня мы видим там факт политического преследования этого человека, и страна имеет право не выдавать, если она видит, что есть угроза для этого лица в его стране. На тот момент мы отказали. На сегодня Генеральная прокуратура утверждает, что есть новый запрос, более обоснованный какой-то, более новый, возможно там новое дело, мы не знаем. То есть этого запроса никто не видел, публично они его не опубликовали. И есть факт необходимости экстрадиции этого человека в Грузию. Петренко на сегодня, вот я читала буквально новость час назад, о том, что Петренко утверждает, что до сегодняшнего момента экстрадиционную проверку Сакашвили не прошел. То есть мы не знаем, надо ли его отдавать или не надо его отдавать. Но если взять законодательство Украины, то в принципе страна, которая видит, что есть, приходит экстрадиционный запрос на человека. Она может его арестовать, есть такая специальная процедура у нас в уголовно-процессуальном кодексе, если есть риск, что человек будет укрываться от этой экстрадиции. Ну, я знаю, что с нашими гражданами за рубежом так не однажды было. Там вот с политиками, которые... Факт лишения гражданства человека. специально можем сказать, что специальный субъект это не обычный такой человек, который просто с улицы. Да, не рядовой. Да, да не рядовой. И... По моему мнению, вся команда решила использовать это на пользу какого-то политического направления. Это... Но мне кажется, что обе команды это замечательно да. пытаются использовать, где-то договариваясь друг с другом и где-то... Подыгрывая ожи... друг другу. Подыгрывая, а где-то ожидая какой-то подставы все время. Да, да, да но... Как... Если посмотреть всю ситуацию, то можно сказать, что президент со своей командой выступил таким провокатором, то есть он спровоцировал. Но тем не менее, вот меня удивляет новость сегодняшнего дня. В 18.00 сегодня Михаил будет в Черновцах на Центральной площади. Речь от пресс-секретаря движения новых сил Марианы да, которая сообщила, что сегодня из Львова он выезжает в Черновцы и будет выступать там на Центральной площади. Почему тогда он не задержан? Он. Э... Лишен гражданства он прорвался на территорию Украины незаконно. Теперь выясняется, что он за это должен заплатить там восемь тысяч гривен штрафа Да, до 8 тысяч, да, вот а э, то, что в принципе э, лицо, если верить опять же официальным сообщениям, лишенное гражданство э, находится на территории э, ну как бы незаконно, почему его теперь не задерживают. Ну, мы только можем ждать обоснования какого-то объяснения со стороны МВД. Со стороны национальной полиции, почему они его не задерживают. То есть я на сегодня не вижу оснований его не задерживать. То есть, если взять статистику других, другорядных, других людей, которые, в принципе, без гражданства, зачастую их задерживают, отправляют специально есть лагерь, где. Такие резервации. Э, да, да, как да как где бы. людей держат и спрашивают: ну, там решается вопрос об их либо передаче другому государству, установлении ну, вызовки, гражданства. В общем, То есть, решается обычно. вопрос да, о их каком-то правовом статусе. Опять же, у нас есть специальный субъект. Это не... Но, но, это новшество для Украины. То есть мне кажется, что нету стратегии, что дальше делать. То есть это какая-то такая паника вместе Или мы с... ее не понимаем. Либо мы не быть. понимаем до конца результата, кто что хочет получить из этой ситуации. То есть какие карты у кого... Кто как играет и в какую мы игру играем на сегодня. Я до конца, то есть если смотреть с точки зрения законов, то, что происходило на границе, для меня это вообще был как для юриста шок. Я не понимала, не действия. Вот я, честно говоря, я когда читал эти новости, мне юристов было жалко, потому что они, видимо, были в растерянности, потому что, знаете, вот как в мемах рисуют лицо Януковича и пишут, а что и так можно было? Да, это примерно у меня такая ситуация. Все началось с этого поезда, когда просто поезд остановили по звонку, я не знаю. Как, в принципе, Причем на территории другого государства, государства в Евросоюзе да. находящегося. То есть по звонку останавливается поезд из-за того, что человек... Есть подозрение, что человек... То есть ни у кого нет оснований. Я уверена, что на тот момент ни у кого не было никаких документов по Саакашвили, что якобы есть человек в поезде, который незаконно находится. Задерживаете, вы его снимаете с поезда, все, а дальше поезд себе едет. Сколько у нас таких на территории границы Россия-Украина? Украина-Молдавия. У нас постоянно такие вопросы возникают с гражданствами. Этих людей задерживают, снимают с поезда и дальше мы решим, поезд идет себе. Ну мы даже прекрасно помним опять же эту скандальную историю с певицей Лолитой, да, которую да. на границе с Украиной э, с поезда сняли, э, объяснили ей, что она не имеет права въезда на да. территорию Украины, посадили на противополо... э, поезд в противоположном направлении и она уехала себе. Вот идентичная ситуация. То есть вопрос гражданства, правового статуса, поезд себе едет. Я не понимала Вообще, в принципе, что происходит в этом поезде И по какому звонку можно остановить Но ну при этом надо понимать, что сотни пассажиров Становятся заложниками этой всей ситуации Заложниками политики. На да. самом деле это политика Все, что происходило там, это была политика Депутаты, которые приехали, начались Какие-то непонятные выяснения И можно понять тех людей, которые находились в поезде То есть... Но я бы, честно говоря, на их месте В жизни больше не проголосовал ни за одного Ни за другого То есть, по сути, они заложники политики Политических амбиций двух людей но все что происходило дальше это еще хуже чем что происходило в поезде <с dunno> потом э, онлайн трансляции которые там были у меня э, просто юридический шок э, и у дальше я не понимала, что происходит в принципе. Есть, а, стоит а, нацгвардия, которая держит границу без, а, безоружейная, без, в принципе, против толпы в, в сотни людей. И больше того, которая, как мы выяснили потом, получила приказ ни в коем случае не применять силу. Да, не применять силу. И со стороны другой есть количество, необъяснимое количество людей, которые появились, среди которых есть активисты, кто поддерживает Саакашвили, кто не поддерживает. То есть там были и тетушки, как по утверждениям. То есть я там не была, не знаю, но якобы были тетушки. И какое-то противостояние вот это непонятное. Для меня граница — это четкое установление границы государства. Это основной признак государства — это границы. Первое, что вот нас учат по теории права. Как мы, как государство, разрешаем какому-либо лицу, не, не имея значения, там, бывший президент Грузии или это, там, бывший президент России — это наша граница. Или действующий президент да, России. Да, это наша теперь, граница. Теперь вот я как раз в Фейсбуке прочитал, что теперь-то понятно, почему Россия так легко откусила у нас Крым и часть Донбасса. То есть это наша Потому граница. Мы должны стоять. Мы граница вообще не охраняем. Да, да, мы должны стоять. И приказ о том, что не используем силу, тоже как бы очень специфически. Представить такую ситуацию условно, не знаю, во Франции где будут просто кто-то врываться. То есть для меня это тоже непонятно. Или там, мы знаем, сколько ситуаций было по воздушному пространству, это тоже границы, где нарушается и сразу поднимается тревога. У нас это поставили молодых ребят, которые тоже стали заложниками чьих-то политических амбиций, не используем У них, силу. Кстати говоря, всех практически такие растерянные лица были. Видно было, что они не знают, что Потому им что делать. Потому что ситуация напоминает на самом деле ситуацию Майдана. да, Когда тоже выставляли их, и они не понимали, использовать им а, оружие. Или не использовать там какую-то силу использовать или не использовать здесь точно так же было похоже но здесь если... проще им сказали не использовать да На им сказали Майдане не использовать но стоять там, да, да то есть их сцепили ребят и они то есть они не понимают им пропускать их прорывать могут ли они силой оттолкнуть этих людей ну то картин... же ситуация По картинке было похоже что э, им даже сказали пропускать потом ну вот вот честно говоря да. э, видно что они они сопротивлялись вот э, исключительно для проформы вот да, для... Для, для статьи 342 которая да вот уголовный кодекс который сейчас хотят, в принципе, под, задерживают людей для а, это опер-представников правоохранной системы, то, в принципе, этого было достаточно. То есть у них был приказ не пускать, они их предупреждали, что вы нарушаете границы, они стояли, они на них как бы силой прорвали их. По сути, это есть ну, смотрите, состав и... преступления есть. Здесь. Вот, а, а, а есть же оправдательный момент, который, опять же, так я так понимаю, сама власть, собственно, и сочинила, да? Это вот как на Майдане, раз мы уж проводим параллели, придумывали все время это бимбу у вагини, извините, да? Ну то есть заминированное метро. То здесь вдруг оказалось, что заминирован этот пункт пропуска. А тут же в законе о государственной границе написано, что если человек ее пересекает в форс-мажорных обстоятельствах, а заминирование это точно форс-мажорное обстоятельство, то ему все прощается, он, он ничего не нарушает в таком случае. То есть мы до конца не знаем, вообще факт заминирования кем-то подтвержден, или это просто ходили слухи, что там заминировано? Или хотя бы был звонок, да? Да, то есть, как все утверждают, что это просто начали распространять информацию, что заминировано. Кто ее распространил? Со стороны нацполиции не было никакой информации о том, что что-то заминировано или там. А Державная прокордонная служба нам тоже... Точная информация не сказала, заминированы или нет. Но поправьте меня как юрист, если я ошибаюсь, но мне кажется, что э, активные слухи и паника э, о заминировании, это тоже уже форс-мажор. Да, то это есть, форс То есть даже если не было на самом деле никакого сообщения, если э, все кричат «ай-яй-яй, пожар», то, то надо бежать. Тут, туда надо бежать, да. Э, как юристы Саакашвили говорят о том, что это было состояние крайней необходимости, они пересекали границу в состоянии крайней необходимости, и вот срочно надо было пересечь ее. Мы не знаем факта, то есть насчет вот это, кто создавал эту панику, какая, насколько это была паника, и на сегодня уголовной ответственности за незаконное пересечение границы нет. Мы ее декриминализировали в 2004 году, это стало чисто административное правонарушение. То есть вот для Саакашвили уголовного преследования в принципе не может быть, потому что он человек, который незаконно пересек границу, составления административного протокола для него достаточно. Но Вопрос тут... будет сейчас стоять основной. Людям, которые по сути помогли ему пересечь эту границу. Ну вот и тут самое интересное, да, это вчерашняя новость, что э, в результате задержаны нек некие шесть человек, а перед этим была новость, вот, что э, Саакашвили подписал этот самый протокол, а еще э, обвиняется пять э, человек, э, это все представители средств массовой информации. И вот, честно говоря, вот в этом месте я совершенно обомлел уже. Да, то есть. Не один политик, да, а представители средств да. массовой информации. Да, то есть тут стоит вопрос, в чем их в чем их подозревают? Ну, что они вместе То с есть ним незаконно... прорывались, да, да? но у них максимум точно так же может быть административное правонарушение. Они не участвовали, по сути, в... они ему не помогали пересекать и они... эту границу. И они были они рядом просто фиксировали факт. была та факт. же ситуация, кстати говоря, и тоже был для них тот же самый форс-мажор. Да, у них точно так же был форс-мажор, и они, в принципе, не... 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 никакими своими средствами не помогали ему пересечь эту границу. Они не отталкивали Они просто фиксировали сам факт того происходящего. Это как во время Майдана, да? Журналисты приходили и фиксировали. Фиксировали, они информировали общество это тоже достаточно, можно сказать, состояние крайней необходимости. Вопрос по шести людям и его активистам на самом деле становится очень такой острый и актуальный. Как сообщают люди, которые там были, связи там, интернет-связь была очень плохая, и многие не могли ни переписываться, ни звонить по мессенджерам каким-либо. То есть, связь была непосредственно через мобильную, мобильного оператора. Зная наши правоохранительные органы, службы безопасности, сколько, в принципе, на сегодня проводится прослушивание граждан, это официально, по статистике, только за 2016 год 180, 108 тысяч человек было прослушано. То есть я не исключаю даже того факта, что все записывалось и слушалось. И, конечно, они сейчас, как в, в обосновании этой статьи 300, 332, которая организация пересечения лиц через границу незаконного. Они могут им что-то поприписывать, потому что среди этих же активистов были и агенты под прикрытием службы безопасности, мы это все понимаем, что они фиксировали, были с камерами, может быть, они были под видом журналистов, то есть мы не знаем как, но это все фиксировалось, это 100%, они бы не допустили эту ситуацию без фиксации. И сейчас на кону становится вопрос, действительно ли люди эти типа, помогли пересечь границу Саакашвили незаконно? И за это есть статья уголовная. То есть если у них есть обоснованное подозрение и прямые доказательства, телефонные разговоры, план какой-то, у них были распределены роли, как он прорывается, на какой границе. То есть мы тоже можем понимать, и это было видно, что очень все быстро менялось, и очень было все скоординировано, когда там с поезда на одну, потом нет, на другую мы поедем, пропуск. То есть тоже как-то все было до, до кон, очень слаженно. А Система. на этом другом пункте пропуска нас ждет автомобиль уже, да, там да, и так то да. есть как-то все, все очень было достаточно продумано, либо это все было в, очень скоординировано людьми, которые там находились, либо, второй вариант, как По подозрению думаю что и правоохранительных органов это было заранее все спланировано и тут становится вопрос то есть для саакашвили будет административное правонарушение но если у правоохранительных органов есть прямые доказательства то участие этих людей, то эти люди находятся в зоне риска на сегодня. То есть правильно я понимаю, что как раз э, в этой истории с чисто юридической точки зрения, если бы э, действительно э, с точки зрения законности все подходили, а не с точки зрения политической да, целесообразности, да. то э, как раз и Саакашвили ничего бы не угрожало, а его сторонникам да. Да. Да, потому что у нас есть статья, которую не убрали из Уголовного кодекса, это 332, где есть прямая организация незаконного пересечения границы другими людьми. мы не знаем то есть все знали о том что он будет пересекать в этот день границуан так и... он, и анонсировал, да, он, месяц, он да. анонсировал то есть я не думаю что наши правоохранительные органы ничего не предпринимали для отслеживания всей этой ситуации. Но на самом деле все, и как бы охранительные органы, так и команда администрации президента дала сыграть им в плохую игру, на самом деле, Саакашвили. И на сегодня его активисты находятся в зоне риска. То есть они им покажут обществу, посмотрите, эти люди, защищая там, условно говоря, что они защищают нашу границу на территории с Россией, в тот же момент и нарушают стиль со стороны Польши. Тут тоже очень важный интересный вопрос, потому что, к примеру, европейцы, мне очень много написала европейцев и спрашивали, а в чем разница? То есть, где разница? Но в чем мы прорыв, об мы говорили. В чем да. прорыв разница границы? То есть, Какая разница, с какой, вы хотите, с какой стороны границы? Да, вы, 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 на, вы на сегодня приговариваете людей там, к пожизненному заключению? 10 лет дается, 15 лет дается людям, которые нарушали границу в Донецке и в Луганске. А здесь у вас просто, просто политическая битва идет, не более. То есть объясните ситуацию. И я, как юрист, я не могу ее объяснить с, с точки зрения того, что я до конца не могу понять, кто как играл и в какую игру сыграли там. Так и главное, что совершенно э, невозможно предугадать, что будет дальше. Вот я же говорю: э, я, честно говоря, ожидал, э, раз уж он прорвался, то его задерживают здесь. Нет, не задерживают. Больше того, он даже не скрывается, да, он м, собирается в тур по Украине, я так понимаю. Да. То есть. Почему его не задержат? Должен быть вопрос к правоохранительным органам. Где обоснования, почему его не задержат? Что дальше будет с активистами, которые принимали участие? Будет И... ли признан факт... Крайней необходимости пересечения этого границы. Будет ли подтверждение этого факта, что необходимо было в крайней необходимости пересечь? То есть с настолько много. Что будет, кстати, с политиками, причем высокопоставленными да. политиками, которые в этой игре участвовали. Да, там, насколько я помню, пять народных депутатов, которые также незаконно, якобы по утверждению на, при, Державной прокурорной службы незаконно пересекли эту границу. Тоже к ним вопрос. К людям, которые а остальные, были. остальные может быть, и не пересекли, но их можно подозревать в организации этого да. всего, в участии, в, в подготовке. Да. И на самом деле конечным результатом всего этого интересно будет, что что будет, какое будет утверждение Генеральной прокуратуры к этим уголовным производствам против активистов тоже интересно. Если будут массовые задержания там людей этих активистов, то где цена этого прорыва, прорыва государственной границы? То есть стоит ли ради этого было прорывать ее? И насколько правильно э, поступил на тот момент Саакашвили, Саакашвили, видя, что такой есть риск для людей, да? Либо это заранее планировалось, что так должно быть. И на сегодня стоит главный вопрос, что дальше мы будем делать, э, и э, будет ли факт экстрадиции. И самым интересным будет это э, анализ Генеральной прокуратуры по экстрадиции Саакашвили они должны нам дать ответ, результат. Есть ли основания для экстрадиции или нет основания для экстрадиции. Если есть основания для экстрадиции, он должен быть задержан и передан э, Грузии. А, минута у нас остается. Злата, хочу э, вернуться к началу нашего разговора и все-таки ну, позволить себе некое обобщение. Мы начали с того, что нарушения закона начались именно тогда, когда массово стали выдавать иностранцам украинское гражданство. Но вот если мы вспомним эту ситуацию, практически все украинское общество этому аплодировало. Может, в этом проблема, что мы сами, вот в массе своей, готовы вот политической целесообразности принести в жертву любую юридическую законность. В этом, мне кажется, и основная проблема нашего общества, в том, что мы очень часто закрываем глаза на закон, не соблюдая его сами и сами дая, дая, давая разрешение кому-то его нарушать. И вследствие этого мы постоянно сокрушаемся о том, что у нас какие-то проблемы в этой стране. Если бы каждый действовал по правилам, которые мы определили, я думаю, что таких бы проблем на самом деле не было. Но тогда это была волна, очень сыграла волна политики, волна рекламы этих людей, все их идеализировали, и мы создали прецедент для страны, когда массово раздавалось э, гражданство другим людям. На самом деле, так подумать, да, в других странах Европейского Союза это очень тяжело получить гражданство. В нашей же стране на тот момент это как-то было... Я без... вам скажу больше того, люди, иностранцы, которые э, м, воевали на э, Востоке, да, они не могли получить гражданство, а вот эти приглашенные политики получали его очень быстро. Мы получили, мы дали разрешение на такое использование закона, его исковеркали, и сейчас мы имеем Результат. Спасибо вам большое. Злата Симоненко, адвокат, эксперт реанимационного пакета реформ была у нас в гостях в студии программы «Киев-Донбасс». Говорили, комментировали историю Саакашвили, все ее аспекты и еще, наверное, много осталось непрокомментированного. Программа «Киев-Донбасс» продолжится после новостей. Слушайте, думайте.